Вы знаете, решением двух профсоюзов ПРУП и НПГУ на совместном заседании в Киеве было принято решение о проведении съезда шахтеров, третьего съезда шахтеров. Это за 17 лет, которые прошли после второго съезда шахтеров, мы вынуждены были провести, организовать и провести такой съезд Шахтеров. Приглашения на все шахтеров были высланы президенту Украины, премьер-министру председателю Верховной Рады, а также э, генеральному директору ДТК. То есть перед этим были выдвинуты требования, которые сегодня стоят перед э, шахтерами, те требования, которые сегодня волнуют всех шахтеров во всех уголках нашей Украины. И, э, кстати, дабы было всем понятно о том, что э, эти требования родились не сегодня, не вчера, у нас в Западном Донбассе, мы еще в ноябре месяце, проведя совместное заседание двух профсоюзов, определились о том, что у нас требования будут к собственнику и требования к ветвям власти Украины. На чем они основывались? Они основывались, первым на том, что наши требования были повышение уровня заработной платы, не менее чем на процент инфляции с января 2015 года и сохранение всей социальных льгот. На что собственник нам ответил, что в связи с тем, что идет неплата электроэнергии, о том, что не установлена цена на угольную продукцию, не установлена цена на тариф электроэнергии, мы не сможем вам повысить. Они дали нам финансовую раскладку. Соответственно, мы направили письмо в Кабинет министров Министерства топлива и энергетики о том, что с запросом, почему сегодня создалась такая ситуация. Два месяца мы ждали, три месяца ждали ответ. Так мы его не получили. Поэтому январь, февраль, март прошел в акциях протеста. Если государственные шахты требовали повышения задолженности по заработной плате, то мы, наши шахтеры шли это вернуть те социальные гарантии, которые отобрали согласно закону о престижности шахтерского труда. Наши шахтеры шли с требованием установления прозрачной и нормальной цены на угольную продукцию для всех предприятий и государственных и частных на установление тарифа в который бы на электроэнергию который бы соответственно входил бы цена на уголь который покрывает себестоимость а также выплату заработной платы с повышением и развитие предприятия, предприятия что немаловажно поэтому все эти э, движения, рабочие движения, вот, в частности у нас в Западном Донбассе, они уже по счету 6-7 месяцев делись и э, привели к тому, что возникла необходимость проведения этого съезда. То есть я подчеркну еще раз, что проведение съезда явилось э, острой необходимостью. И результатом того игнорирования всех ветвей власти, того потока лживой информации, которая была высказано в средствах массовой информации, на фейсбуках ответственных работников. Поэтому СЕС состоялся, было 800 делегатов. Из приглашенных в последний момент пришел министр топлива и энергетики Демчишин. Были депутаты, приглашали всех руководителей фракций. Вот, был Ляшко, было от оппозиционной партии представители, ну вот от, от Гройсмана, от кабинета министров, от президента, мы не дождались каких-либо, так сказать, хотя бы в письменном виде, или там глава администрации, или зам главы администрации президента, пришел бы все-таки все, все шахтеров, люди, так сказать, приехали высказаться, люди приехали с надеждой, ну, еще раз, в очередной раз показали о том, что полная игнорация идет от рабочего движения шахтеров. Сегодня, по-моему, не политика, не экономика, а политика играет самую важную роль. Поэтому были приняты, как на наш взгляд, взвешенные решения, которые вытекали из тех вот действий, которые мы на протяжении полугода предпринимали. То есть это обратиться и к президенту о снятии с должности министра топлива и энергетики. Это и создание координационного совета при кабинете министров, который бы возглавлял первый вице-премьер или вице-премьер по ТЭКу, который бы сегодня мог сбалансировать энергосистему. То есть все сегодня, все на съезде высказывали о том, что сегодня идет крах энергосистемы Украины. И как бы заткнуть эту дыру, покупаются или подписываются эти договора с Россией, то есть сегодня хаотичность и несистемность в работе, и непрофессионализм вот привели к тому, что может завтра-послезавтра остановиться вся энергосистема. Если кто-то представляет шахтеров в виде каких-то монстров, которые приехали тут развалить страну или еще чего-то, или там на руку, на руку России, то вначале пускай задумается, кто больше патриот. Те, которые кричат сегодня там на площадях, или те, которые наши шахтеры, которые работают и добывают так необходимой стране уголь и пришли за, то, чтобы, за то, что они заработали. Ведь никто же не требовал о том, что дайте нам денег. Мы пришли за то, что мы заработали. Требовать то, что заработали. И справедливое отношение к шахтерскому труду. Вы только что вернулись совещание в Киеве, где совещались профсоюзы. Что решили на этом совещании после съезда? Ну, после съезда мы еще два дня продолжали, надеясь, надея, что все-таки Верховная радио нас услышит, и те законы, которые должны были хотя бы включены в повестку дня, это касается там и моратории на закрытие угольных предприятий, на банкротство угольных предприятий, это и на те, вернуть те льготы, которые забрали сегодня за многие годы, или за всю жизнь существования этой отрасли угольной, потому что шахтер же шел, почему в шахту, потому что его привлекали льготами, привлекали раньше квартирой, Потому ну, что сегодня этот немыслимый труд в подземных условиях, он значительно отличается от тех, кто сидит сегодня в кабинетах или работает сказать, в других условиях. И сегодня забрать беспочвенное и в одностороннем порядке все это, оправдываясь это там войной и всем остальным, ну это преступление перед шахтерским трудом. Поэтому мы еще продолжали и возле Верховной Рады, затем возле Минтопэнерго. Ну вот на совещании мы приняли решение о том, что пока сегодня рассказывать правду, как относятся власти к шахтерам, к людям, как их обзывают о том, что приехали там, нагадили в парке, полупьяные ходили, то есть вообще представляли чуть ли не людей. Да вы вначале такая масса людей приехала, поставьте биотуалеты, позаботьтесь, это же ваши граждане, граждане Украины. Никто же ведь не кричал там свержение власти или там политические лозунги. Мы видели, как показывал УТ один плюс один, один эпизод. Это на моих глазах когда было. Когда они вышли из машины телевизионной, выходит парень, напяливает на себя, обнимает шарф, шарфом достает бутылку пива, второй выходит с девушкой, снимает его. «21 апреля 2015 года состоялся третий всеукраинский съезд шахтеров Украины. Очень долго не собирались шахтеры, и этот съезд был, были вынуждены собрать в связи с тем, что не решаются шахтерские проблемы. На государственных предприятиях не выплачивается заработная плата, закрывается по программе министра 11 государственных шахт. Такого еще не было, что в течение года планировалось закрыть 11 шахт. Покупается российская электроэнергия, дороже, чем украинская на 20%. Покупается импортный уголь на 30% дороже, а в некоторых случаях и почти в два раза дороже, чем украинский уголь. Не финансируется угольная отрасль, нет никаких инвестиций на развитие угольной отрасли, нет денег на компенсации за свет и газ для выполнения 43, -го закона, горного закона, 43 статьи Горного закона Украины. Не выполняется закон о престижности шахтерского труда. Вот этих проблем было нанизано столько, что уже шахтеры не могли просто так мириться с этим и созвали съезд шахтеров. Одновременно к съезду к Октябрьскому дворцу в городе Киеве приехала группа поддержки. Ну, общей сложностью где-то тысячи три примерно шахтеров со всех концов страны. Из Львовского, Волынского бассейна. Из западного Донбасса были, были шахтеры, общая сложность порядка трех тысяч. На съезд, к сожалению, не пришел ни президент Украины, хотя было приглашение, ни премьер-министр. Был только министр угольной промышленности Димчишин Владимир Васильевич, который, ну, на мой взгляд, не совсем компетентный человек в угольной отрасли и привык э, только э, апеллировать деньгами, но никак не проблемами прост, простых людей. В своем докладе, то, что он говорил, э, ну, в общем-то, это и докладом назвать нельзя, были какие-то вопросы, ответы. Э, шахтеры не, неоднократно освистали это выступление так называемого министра. Но тем не менее, э, министр не подал в отставку, ему не, не, не стало стыдно за свои деяния. Он развернулся и на, под окончание съезда улетел в Америку для каких-то, не знаю, важных переговоров. Шахтеры вынуждены были на следующий день остаться, пойти к администрации президента, сказать, что их требования не выполняются, что их не слышат. Администрация президента, как говорится, тоже осталась глуха к этим проблемам. Шахтеры пошли к Верховной Раде. Около Верховной Рады тоже стучали касками, были видны флаги. Кстати, флаги были и одного профсоюза НПГ, и другого Теркома Пруб. Было много транспарантов с такими лозунгами, не дадим развалить угольную отрасль в отставку некомпетентного министра Демчишина и так далее. Эти проблемы депутаты слышали, слышали и выходили к нам на встречу, разговаривали с нами, рассказывали, что они прониклись проблемами шахтеров. Одно это были, ну, наш депутат Мартовицкий принимал очень активное участие в этом. Надо сказать, что оппозиционный блок откликнулся на наши проблемы. Остальные депутаты, провластные, так сказать, остались вне наших проблем. Не услышали в целом депутаты голос шахтеров. После этого шахтеры были вынуждены идти к кабинету министров, стучать касками там, чтобы достучаться до премьер-министра, чтобы он услышал проблемы шахтеров чтобы была хоть какая-то программа в угольной отрасли. Ничего этого не получилось. Пошли тогда шахтеры пешей колонной, по крещатику, через центр Киева, многотысячной толпой к Министерству топлива и энергетики. Прикатили туда вагонетку с надписью ⁇ Шахтерский иллюстратор ⁇ конкретно для нашего министра угольной промышленности Демчишина Владимира Васильевича. Забаррикадировался Демчишин много, многосотенной толпой милиционеров, но естественно, что тоже побоялся выходить к простому народу. Стучали там касками. Были, было несколько организовано э, некоторыми структурами, провокаций, которые говорили, что приехали Ахметовские тетушки, проплаченные. Но ну, конкретно, в общем-то, в одной провокации довелось, в общем-то, и мне тоже принять э, участие, участие с потерпевшей стороны, когда к нашим автобусам, где наши автобусы стояли, уже готовили отправку шахтеров в Павлоград, в Тернопу, в Пешатравинск, Приехали непонятные лица, человек 15-20, половина в камуфляжной форме, половина в гражданской форме. Заблокировали выезд автобусов, пытались обыскивать сумки, автобусы, искали какой-то компромат. Когда я подошел, представился как старший этой группы, как старший шахтеров, представился, что мы хотим ехать домой, меня насильно... В общем-то, ну будем так говорить, заломили руки, вырвали списки шахтеров, которые должны были ехать домой. На этих списках были номера автобусов, какими автобусами должны ехать шахтеры домой. Но так называемые автомайдановцы, несмотря ни на какие объяснения, разложили списки на капоте автомобиля и под камеру 1 плюс 1. 24 канала и нескольких других каналов, начали кричать. Вот это ахметовские лица, которые приехали по номерам автобусам, получили 6178, это автобус 6178 был, или автобус 8174. Вот 8174 гривны получили. Ну, кричали, в общем-то, полнейшую ересь для того, чтобы, лишь бы, чтобы камера сняла удобную для них картинку. Потом убедившись, что все-таки это номера автобусов, они уехали, но тем не менее картинку такую показали и на мои объяснения, что мы шахтеры, делегаты съезда третьего съезда Всеукраинского съезда шахтерам, никто никакого внимания не обращал. Была просто конкретная проплаченная акция. И таких акций было, в общем-то, несколько. В итоге, в итоге. Шахтеры не добились всех тех требований, которые они излагали и на съезде шахтеров, и после съезда шахтеров. Поэтому после этой акции состоялось заседание конфедерации Независимого профсоюза горняков Украины, на котором присутствовали не только горняки, но и рудари, и угольщики и другие профессии, транспортники. И было принято решение готовиться к полномасштабной акции протеста. Дату этой акции, форму ее проведения будет, будет сообщено дополнительно. Но мы с таким положением вещей, когда на сегодняшний день продолжает покупаться украинск, э, российская электроэнергия, для нее есть деньги. Когда покупается заграничный уголь, для него есть деньги а у нас в государственных шахт сумасшедшая задолженность по заработной плате, а у нас закрывается 11 шахт и нет никакой программы развития угольной отрасли, мы с этим мириться больше не будем. Как мы все знаем, 21 апреля 2015 года прошел съезд шахтеров Украины. Мы ожидали от этого съезда какого-нибудь результата, позитивного результата. Надеялись на то, что придут представители Кабинета Министров, Администрации Президента Верховной Рады, для того, чтобы действительно состоялся диалог, чтобы обсудили проблемы, которые есть ныне в угольной промышленности. Но, к сожалению, мы были, были разочарованы. На второй день, 22 числа, приехали шахтеры, возмущены тем, что, скажем, их не слышат, не слушают, хотя новая власть, когда шла во власть, обещала слышать, слушать и решать проблемы всего украинского народа. Поэтому 22 числа... 3700 человек начали пикет администрации президента. После этого было дано поручение встретиться с делегацией шахтеров в администрации президента. Я был участником этого переговорного процесса. Эта встреча состоялась. Нас принял первый, первый зам главы администрации президента. По 8 человек от стороны Прупа профсоюза и 8 человек от стороны НПГУ. Как мы понимаем, что власть, администрация президента понимает, что есть проблемы, что надо что-то делать, надо реформировать угольную промышленность, вкладывать деньги в развитие угольной промышленности, но ни в коем случае не закрывать, не закрывать рабочие места. Но итог был такой. Все прекрасно понимаем, все хорошо, но денег на это нет. Поэтому мы ушли с этого переговорного процесса ни с чем и пошли пикетировать Верховную Раду. То же самое заявили о себе возле Верховной Рады, потом поочередно возле Кабинета Министров. Результата никакого не было, поэтому было принято решение продолжить, отдохнуть 2-3 дня и продолжить акции протеста, только массовые акции протеста. Но наш лидер Волонец, Михаил Волонец сообщил о том, что как будто есть договоренность о том, что правительство готово встретиться, обсудить и начать решать проблемные вопросы. Мы знаем, что в Киеве проходил саммит, европейский саммит, и мы хотели посвятить, заявить о себе, чтобы и европейское общество знало, что в действительности, какое состояние жителей Украины, шахтеров, и что творится вообще в Украине. Но нас обманули очередной раз. Мы пришли до Министерства угольной промышленности, где постоянно мы проводили эти советы председателей. Помещение было закрыто со всех сторон. Нас не пустили даже в помещение. Мы провели акции возле Министерства угольной промышленности, и на второй день состоялось, состоялось заседание Конфедерации свободных профсоюзов Украины, где были присутствующие медики, учителя, железнодорожники, летчики, добытчики марганца, руды и тому подобное. Было принято решение, что во второй половине мая будет возобновлены акции протеста, но эти акции протеста будут массовые. Массы Нас поддержит простой народ Украины, потому что жители Украины, рабочие Украины оказались в одной и той же лодке. Примерно у всех одна ситуация. Очень большая задолженность, порядка полтора миллиарда гривен, задолженность по заработной плате по Украине, очень большая задолженность в энергетическом комплексе, есть цепочка неплатежей, соответственно, и в нашем западном Донбассе наступает э, ситуация, когда может быть не выплачивается зарплата. В данный момент не вкладываются деньги в развитие Западного Донбаса. А это чревато грозит для простого человека, человека труда, который работает, платит налоги во все фонды, естественно цепочка финансирует пенсионеру, бюджетнику и тому подобное. Поэтому мы возмущены. Самое большее, я выступал не однажды. Э, везде возле зданий, административных зданий в Киеве и говорил о том, что мы искренне верили новой власти, что в действительности мы будем жить по-новому, что власть будет прислушиваться к людям труда, будет обсуждать их проблемы и будет работать во благо людей. Но, к сожалению, мы разочарованы, потому что власть наступила на те же грабли, просто игнорирует людей, это возмущает людей, что они закрылись в кабинетах, не хотят разговаривать, не хотят встречаться. Ой, тяжелое положение в стране. Правительство вообще зажало население с, с, большими повышенными тарифами ЖКХ. Угольную промышленность заваливает вообще. Профсоюзы ездили 2 числа и 22 числа на акции. Хотели встретиться с правительством, обговорить положение дел в угольной промышленности. Я оба два раза был, я инвалид труда, очень много было наших инвалидов труда, и не потому, что нас кто-то там Ахметов какой-то проплодил. Потому что это наши вопросы. Пенсии не повышают, регрессы не повышают компенсацию за уголь отобрали, проезд э, в поездах отобрали, все поотбирали. Поэтому мы где-то что-то организовываем, мы всегда присутствуем и помогаем. Выдавали нам командировочные, по телевизору показывают, что деньги кто-то раздает. И говорят, вот это. Покупают их и раздают деньги. Это командировочные раздавали, раздают. Мы же должны за что-то питаться там. Профсоюзы нам жилье проплачивали. Так что никакого с Ахметовым связи никакой тут нету. Это наши дела, это наша угольная промышленность. Если загнется угольная промышленность, не будет внески. И не будет нас регрессов, ничего. Поэтому это наши больные вопросы. Инвалиды всегда поддерживают действующих шахтеров. Мы сами бывшие шахтеры. Поэтому мы всегда вместе солидарны. Потом говорят, почему Западный Донбасс приехал. У вас и зарплаты вовремя, и все. А во Львове на Западной Украине ничего не платят. А мы всегда солидарны. Мы всегда солидарны. Если один палец обижает или девять остальных, заступается за этот палец. Так что Зря они так говорят.